Прага, меня зовут Мэрила Саланта, я из Молдовы, мне 23 года, и я певица. Holy mountains, all the seas, all the winds are dancing hora. It's a dance you've never seen from my country called Moldova. В Чехию я приехала буквально случайным образом, поехала в Евротур. Мне очень понравился здешний воздух, атмосфера, архитектура, и я решила, что вот я сюда перееду жить и учиться. В Праге я уже 5-й год учусь на классической анимации и визуальных эффектах в Академии кино. Я участвовала в международных конкурсах в Украине, в России, в Молдове, в Париже даже в одном была. Также в Праге участвовала в конкурсах. У меня еще один такой маленький пунктик. Я очень хочу выступить на чешско-словенском «Леда Талент». Хотела записать песню к своему мультфильму с симфоническим оркестром. Мультфильм будет о том, как девушка хочет спасти мир любовью.